приехали именно покупать сюда машину. Странные звуки космические начинают происходить. Это просто сумасшедший автомобиль. Сейчас посмотрим, кто кого обгонит. 7 человек приехали, да? Одну маленькую машину мы что, на руках будем нести или что? Не, она тяжелая. Добрый день, здравствуйте. Оп. Как дела? Ты лучше расскажи, зачем мы приехали. Приехали мы покупать автомобиль, очень красивый. Называется автомобиль как? Хаммер электрический. Дальше вам подскажут. Мы приехали уже не покупать, а забирать, потому что мы уже рассчитали за него. Мы сейчас сделали продажную подготовку. Всю машину нам сейчас будем делать тест-драйв. Черное будем делать с этой машиной. Да, тест-драйв не знаю. Короче, мы купили Хаммер. Тест-драйв не знаю, но там не только в воском автомобиле. Я смотрю, там и женщины, он какие тоже на пилоне вокруг камера кружатся. Big family. Big family. The Hummer is fully charged. I'm getting it dusted off. We can do the presentation and we go through all the We're buttons. gonna Get some coffee. Oh yeah, we're gonna explain why we're here and what we're doing. If we want to go over there, give me a few minutes, okay? Еще раз вернусь к тому, мы все пришли сюда зачем? Поздравить Стаса с приобретением машины. Большое спасибо, ребята, еще раз, что я здесь не один, мне не скучно. Благодарю вас за поддержку, потому что одному мне было бы вот никак. Спасибо. Кстати, есть, я видел этот, продается Хаммер, и там в придачу будет 55-й телевизор. А зачем? Я могу показать. Смотрите, к нам в Хаммер влазит 55-й телевизор. А мы вот 65-й хотим забрать. Мы 65-й в посад засовывали. да, 65-й тоже лез, нормально. Смотрите, здесь написано, что это лучший дилер года 23-го, 24-го и 22-го. И мы приехали именно для Стаса покупать сюда машину. Приехали в дилер, у которого куча разных наград. Такое впечатление, что была скидка на статуэтки в тот год, 100%. Ребята все еще подписывают там всякие документы. Чувак-менеджер попросил его не снимать, поэтому мы ожидаем. Вот она. Это она. Не сфотографировали, поставили нашу машину, а теперь она стоит. Доступна вам, она стоит в 24 году, поэтому уходите домой. Мы ее заберем сегодня. Это именно она. Смотри, тут дент есть, да, на задней двери? И развал не очень. Видишь, колеса вот так. А у них вообще с развалом На развал плохо. надо отвезти. Вот он. Ну, в общем-то, и не такой большой, как я ожидал. Я его, правда, видел раньше. Наверное, не такой большой для 4 тонн. Крыша, которая снимается. Так, вот здесь. У нас здесь сзади происходит. Водитель. Сзади климат есть. Мат, да. Угу. Здесь есть чехлы, на которые раскладываются части крыши, которые снимаются. Они, по-моему, спереди. Пошли посмотрим, двигатель какой-то стоит. А у него лифт стоит до этого, задняя крышки, она сама открывается. Цвет, кстати, интересный, матовый такой, прикольный. Смотри. Вот это. Даже подсветка есть. Купил машину, а там сюрприз. Супер, СУС. Ну и как там было? Даже лампочки ходят. Очень комфортно. Твердоватое покрытие, но в общем нормально. Ну, получается, можно как минимум 3 на мусорку вывозить. 2 в багажнике и 1 впереди. Это, конечно, прикольно. Сейчас мы дойдем еще до внутренности. Включаем все кнопочки, понажимаем. Я специально включил подогрев руля. О, прикольно, кстати. Это вообще было. Да. Только как в телевизор смотришь. Прикольное зеркало заднего вида, мониторчик. Так вот здесь светится. Прикольное решение, да? Мониторчик прям. И там, и там. Комфортно сзади. Получается, вот эти части крыши снимаются, да? Ты можешь... Только вот это остается. Что это за салон? Это специально. Специально? Да, специальная кожа. Это лучше, чем кожа. А где дотяжки дверей? Ребята, у меня есть вопрос. Помните ключевой парад? Это машина Pussy Magnet? А где он находится? Где? Можете показать, нет? Стасу это то, что надо, да, Стас? Оля нас веселит, как всегда. Первые впечатления интересные. Сейчас еще тест-драйвик сделаем и посмотрим, какая будет в общем картинка. Кто здесь? Опять супер СУС. Так ее натирали, а вы тут кто здесь? Кто здесь? Кто здесь?
Нормально, что, прикольный контент. Тёма уже 2 шутки, получается 2-1. Не, а Артём у тебя был ведёт. пуси-магнит. Да, Давай, ну это это про самое. Барата вообще такая штука была. Продавец говорит, что у него Hammer H2 был. И он говорит, я говорю, о, как у Барата, говорю, который... Да, у Барата пуси-магнит. Все-таки пошел за сомбреро. Да, вот такой вот чарджер дали вместе с машиной. Чарджер у нас Type 1, классический. Позже поглядим, как это все работает. Чехлы есть, это, я так понимаю, для крыши, которая снимается. Здесь есть подполье. Ладно, мы это все позже потом осмотрим. Yeah, you just put them inside. Anything else specific? На задней крышке багажника есть лифт. Резина стоит внедорожная и огромный баллон пневмоподвески. На улице достаточно холодно, поэтому поедем ближе к дому. Там сделаем тест-драйв, немного поподробнее осмотрим этот Хаммер. The guys from Ukraine bought the car, Arlington Heights Buick GMC. Thank you so much. Thank you so much too. We're gonna come back. Машина, которую мы купили за $6,500 долларов, и машина, которая стоит больше $100,000. И на то мы можем ездить. Я включил климат, и оно стало, получается, вот так, да, наверное? Я вообще его сделал потише. А, это так громко он работает? Походу, да. Так высоко. Да, очень высоко сидишь. Близко подъезжать к машине нельзя, потому что можно действительно случайно. Действительно, сидишь так высоко, что вообще не видно, что там перед капотом происходит. Она, кстати, должна очень хорошо вписываться в поворот. Тут уже задние колеса подруливают сильно. Колесико маленько заворачивается. Да, колеса поворачивают. Кто здесь самый быстрый? Я здесь самый быстрый. Сейчас посмотрим, кто кого обгонит. 2 Теслы и Хаммер. Бросить машину, когда она переключится на вторую передачу. Она не будет. Интересно, будет здесь какой-то отрывок, что можно было притопить чуть-чуть? Я думаю, если не будет, то мы найдем. Я вот думаю, если Саше дать чуть-чуть идти вперед и притопить, он не испугается. Это тоже, кстати, достаточно быстрая машина. Пусть и 13-й год. Навигация такая, что не заблудишься, целый планшет. Не, ну нормально, не то, что знаешь, как будет там такая часто бывает. Мы в сопровождении 2 Тесел, нам не страшно. Ты хочешь проехаться, Саша? Да, поеду. Потом поменяемся, посмотрим, как ездит этот автомобиль. 2 Теслы сопровождают электрический Хаммер. Калюня, ты на чем поедешь? Ты с Сашей поедешь? Поеду на тест пока что за рулем, а там дальше еще пересядем. Машину ж надо вывезли, все, теперь можно каждому по чуть-чуть. Вывозить должен машину, кто купит. Да. Смотри, Какие правила, на кого оформлена машина? колесо кто должен- повернуто кто туда. должен выехать на эту машину. Все, поехали. Поехали. Let's go! А работает как двигатель. Ты имеешь в виду звук или ощущение? Ну там специально звук какой-то сделан, я думаю. Я думаю, это звук в колоночках работает. Ну да, я еще говорю, специально этот звук Вот создал. сделать его потом интересно, как она вообще все это работает. Еще навигацию настроил. Да, не так много места, как казалось бы, сколько должно быть в такой большой машине. То есть оно есть, но не то чтобы там прям автобус. Но посадка очень высокая, то есть ты сидишь как в грузовике, наверное. Реально не видно, что там внизу возле капота бампера, потому что прям, Такой мягкий, такой, интересный. ну пневмо. И рулится, Чувствуется, что тяжелый? чувствуется. 4 тонны больше. И это регулярация еще не включена, нет регулировки, как в Тесле едешь. А потому что, наверное, на 100% заряжен. Из-за этого, скорее всего, нет рекуперации. И некуда обратно рекуперировать. Может быть, не включена эта функция. А может не включена. Но часто бывает на Теслу, если ты зарядишь до 100%, у нее тоже не будет рекуперации. Такие кнопочки тут. Так вот можно вентилятор включать больше, меньше. Да. Оно не просто, это экранчик маленький такой внизу. Можно вот так вот делать. Он тут. Какой звук интересный, как будто мотор какой-то. Но он генерируется в колонках наверняка, но как бы звук интересный. Он заворачивает очень, смотри, вообще, оп, и Да, заехал. да. Он в такой маленький радиус вписывается из-за того, что у него задние колеса подруливают там, до 10 градусов. Очень маленький радиус вписывается. Это удобно для большой машины. Это ж необычно, такой поворачиваешь, она раз такая. Ну да. Очень интересно. Ну как впечатление? Ну интересно, большая тяжелая машина, сидишь как в грузовике, как на траке на каком-то. То, что впереди внизу под капотом вообще не видно. Что там, можно кого-то переехать и не заметить. Саша, тебе понравилось? Интересный автомобиль, но надо его изучить более интереснее, потому что много функций, которые надо спробовать. Это так, проехаться, едет красиво, гудит в колоночке. Тесла более привычный для нас уже. А как едет? Быстро? Проедешься, все увидишь. Оценишь. Она вообще едет 3,8 секунд до сотни. Быстро. Она очень быстрая. 4 тонны, 400. А будем Теслы гонять с Хаммером? Кстати, интересно. У нас на роуд возле Шапа, да, можно Да, там надо хороший? зарядить.
Посмотрим, кто будет быстрее. Дорогой мой друг, и вот мы здесь. Подожди, а как так оно подключилось само? Вообще все такое большое. Высоко сидим, далеко глядим. Что ты, Коля, поехал уже, да? Да, я поехал. Сейчас буду делать крабвок. Крабов? Да. Надо было заснять. А мы снимем потом. Как это тут делается? Кто-то рассказывал, что здесь 18 камер. Не знаю, у нас 20. Она в радиус, конечно, вписывается очень бодро. Маленький задних колес поворачивающий. Я навигацию настроил уже домой. Ну, было бы прикольно, чтобы вы пристегнулись. Слышишь, а скорость это первая или вторая? Переключать скоростя надо, нет? Конечно, переключаешь, что ты на первой ездишь. Кстати, интересно, зачем вот здесь вот low, это типа L, это low или что? А что Ну да, Да, это пониженная А передача. зачем здесь нет такого? Заднепечка так валит, надо чуть-чуть прикрутить. Паркинг не включается, да? Ну давай газку дадим. Давай дадим газку. Ого. Слышишь, такой призвук генерится в колонках, как будто это дизельный мотор там какой-то стоит, как будто турбинка подсвистывает на дизельном моторе. Надо эту опцию отключить. Ну давай еще. Ты хочешь, чтобы я спустил 35, может? Вот, пошел. Взрослые игрушки называется. Когда на нем даешь газ, она ж просто вот так вот становится. Это очень сильно. Его же даже несет машину куда-то. Но тоже мощи очень много. Не знаю даже, сколько в нем лошадиных сил в этой машине, если так вот разобраться. Очень быстро и очень небезопасно. Да, ее кидает. Да, но она поднимается как будто, как, знаешь, как лодка какая-то. Поехали, кот. Ускорение, конечно, чувствуется, как ни крути. Все-таки они заявляют, что 3 секунды. Ну, там не 3 секунды, там чуть больше, но все равно очень быстро. Вот так вот поднимается и на задних колесах. А передние отстают. Ну дай ему камеру. Комментарии. Слушай, такой туда полупроводом. Блядь, Саня. Ну, как бы так, господа, помечтали и хватит. По фроду я вас прокатил только что. Блин, и звук этот, конечно. Я бы ездил, я бы его отключил. Не знаю, кто бы куда бы ездил. Мне кажется, как будто задний мост загудел. Ну да, значит, смотри, там Lexus куда-то Да ломится. куда он ломится? Мы первым. Там мало ли, может он не заметил Хаммер. Sounds. Ну, неудобно так, как получилось. Максимум любим стартап. Audible. Touch feedback. Там вверху еще vehicle был у нас. Да, наверное, vehicle. Vehicle, one pedal driving. Это не рекуперация, значит? Да, А, здесь- выключено. One pedal driving. On или high. А ну попробуй, будет рекуперация, она если Да, уже есть. А если high поставить? А ну поставь хай. Она сама тормозит, вообще да? Да, но если тормозит ты жестко. отпускаешь, то он жестко тормозит. Прям Лучше, как наверное, тормозами. ага. Ого. Может, оно и подтормаживает тормозами. Лучше, может, тогда оставить не на хай, а на обычном. Он. Просто. Слушай, Да. тут тоже какой-то виш. Махач, Ой, ага. а давай туда на параллельно. Реверсив. Драйв. Коля, ну как твои первые ощущения? Сильная машина, когда нажимаешь полностью газ в пол, то она теряет контроль. Поднимается вперед, ее начинает сюда тянуть, отпускаешь ее туда, ну прет! Еще прокатиться где-нибудь бы по оффродику так жесткому. Ну мы только что уже прокатились разок. Виртуально. Будет у вас, да, вставочка. Виртуальный оффроад. А так вообще, да, серьезная коляска. Много всяких кнопочек. Артем там уже понажимал, я не знаю, она нам скоро должна пироги какие-нибудь выдать вот там где-то с этого. Пицца. Пиццу я, да. Я бы скушал с удовольствием. Пиццу? Сейчас вкусную. Нью-йоркскую. Да. Вы сегодня разговаривали за нью-йоркскую пиццу? Сейчас попросим у Шредера. У нас ниндзя-черепашки и Шредер на Хаммере. Вот так вот. Ребят, ну какие ощущения? Очень интересно. Но Коля говорит, что она теряет контроль, когда... Она теряет контроль, да. Вот крабвок. Да, вот он. Что это делает? Это просто маркетинговый ход. Она как-то вообще непонятно едет. Она... Да, ну потому что... Я не понимаю, куда она едет. Вот правда. Смотри. Подожди, я у Коли спрошу, что за ощущение. Слышишь, Коля, такое ощущение, что машина куда-то едет, и ты куда она едет? У меня руль вот так, она едет прямо. Смотри, короче. Смотри. Это как будто какой-то сумасшедший краб потерял ориентацию в пространстве. Я не понимаю, Коль, куда руль крутить? Это выглядит очень странно. Она куда-то едет сама. Ой-ой-ой. Боком просто едет. Она едет прямо, но как будто бы развернулась. Он там уже понажимал кнопки, короче. Ну, крабвок сработал. Вот смотри. Да, работает, Получается, работает. когда ты выворачиваешь руль, едешь, выворачиваешь руль вот так вот 3 раза провернул, а она как прямо ехала, так и едет. Пневмо, слышишь, там подпшикивает.
Как тебе крабволк, нравится? Да. Прикольно, смотришь на нее, а кузов стоит ровно, но при этом двигается. Артем, он крышу уже разбирает. Да погодь, зима ж. Давай я возьму сзади положу. Багажник. Не разбейте стекло, таких еще не продают. Это выглядит супер странно. Вообще непонятно, зачем эта опция нужна, кроме маркетинга. Наверное, ни зачем. Но друзей поприкалывать это точно годится. Бля, она тупо едет боком. Здравствуйте, а мы тут бокаем. Это веселье, конечно. С 10 градусов выворачиваются колеса задние. А ну посмотрим на радиус. Для такой машины очень маленький радиус разворота, благодаря задним колесам поворачивающимся. Вот в самом нижнем положении самый маленький клиренс. А подними самый максимум. А сейчас поднимем на максимум пневму. Ну, по ощущениям, наверное, сантиметров 5. О, еще выше поднял. Это мод нормал сейчас. А давай максимальный. Еще выше. Это максимальный клиренс. Вот примерно моя ладонь, даже больше. А ну опускаем минимум. О, она еще выше поднялась. Это был не максимальный, сейчас максимальный клиренс. Еще поднимается, ё-моё. Это жесть, это очень высоко. Смотри, какой максимальный. А давайте вниз, чтобы сравнить. Тут гораздо выше, чем моя рука. Так, вперед опускается, и здесь сначала опускаться. Одно положение, вперед, зад, еще. Давайте дальше. Еще опустилась. Ого, моя рука уже не влазит. Так, вперед опустился, еще. Ну, в общем, вот так вот от моей руки было, и сейчас вот так вот. То есть, наверное, сантиметров до 10 она опускается. Ну, я думаю, в технических характеристиках лучше почитать, а не мерять по моей руке. Но, очевидно, разница большая. Коля, ты там не замерз? Зима все-таки. Не замерз, но крышу надо будет поставить. Вот тот, кто снимал, тот должен и ставить. Так, мы поставили вот такие вот тут защелки, поставили крышу обратно. Она стеклянная и, наверное, не дешевая. Так, поглядим, что у нас здесь есть внутри. Что у нас здесь есть? Это чтобы тягать машины, разные трейлеры. Вот, прям здесь есть ярлычок, чтобы тягать разные прицепы. Это по машине у нас. Что у нас по машине? Блин, тут пока сложно со всем этим разобраться, конечно. Какой-то дрифт, энгл, тролливали. Это у нас разные режимы по машине. Ауксы какие-то. Да, тут, конечно, много всего. Так сразу разобраться непросто. Надо ковыряться. Это мы видим камеры. Это у нас тоже какой-то мод. Target Pressure. Это то, что я слышал о том, что здесь можно травить колеса. В какой-то момент оно тебе сигнализирует, что хватит. Но, как я видел в обзоре в каком-то, здесь все-таки в итоге ты сам спускаешь руками и сам накачиваешь. В автомате тут ничего не работает. Странная эта функция. Зачем они ее вообще анонсировали, когда она не работает? Ну, окей. Может быть, я чего-то не понимаю. Какие-то ауксы. Вот наша навигация. Навигация, в принципе, можно пользоваться достаточно. Ну, если сравнивать с тесловской, допустим, то она, конечно, сильно слабее по ощущениям. Но, в общем, для обычной навигации достаточно прикольно. Телефон. У нас не подключен телефон, мы здесь ничего не увидим. Музыка, разные станции, FM, AM. Здесь есть у нас еще Amazon, подкасты какие-то, Sirius радио, через интернет и так далее. У нас кнопочка Home, вот наши камеры здесь. Разные режимы можно переключать. В одном из обзоров я видел, что здесь 18 камер. Я не знаю, зачем столько много. Мне кажется, даже 10 это too much. Ну, как бы, наверное, для чего-то они нужны. Это чтобы на прицепное смотреть, прямо камера и так далее. Интересно. Оффроуд. Здесь в оффроуде. Как раз я уже здесь был. Разные режимы оффроуда. Вернемся сюда. Для трейлера. То же самое, что и здесь, просто через вот кнопку Home. Settings. Это у нас по машине настройки различные. Suspension. Вот здесь вот разные для обслуживания. Suspension. Вернемся обратно. Display Sounds. Авто. Ну, мы пытались отключить, кстати, этот звук электродвигателя, который здесь имитируется, но что-то так сразу я не нашел. Нужно искать. Наверное, где-то он спрятан. Здесь еще у нас есть карты, аудио, iPhone, по Energy. Что у нас здесь? Можно задавать график зарядки, можно задавать уровень, до которого заряжать, можно отложенную зарядку сделать для использования. Вот это данные об использовании, сколько я использую, сколько зарядилось и так далее. Energy Usage. Settings, Home Charge Notification. Разные режимы настроек здесь. DC Fast Charge Battery Condition, Not Ready. Интересно, почему-то не готово Fast Charge. Play Store, Google Assistant. Что еще у нас здесь есть? У нас здесь подкаст, News, разные сервисы.
My GMC в том числе. Есть основной монитор, здесь видно майледж оставшийся, здесь видно 23 мили мы проехали, положение селектора передач, сколько потребляет машина сейчас, 2 киловатт, это, наверное, на печечку, на обогревы используется. Такой вот мониторчик достаточно симпатичный. Сидеть в этой машине, я не знаю, как сравнивать, вот я настрою под себя сидушку. В принципе, сидишь достаточно комфортно, уверенно, как будто бы в легковом автомобиле, но посадка очень высокая, и это ощущается. Я еще не ездил на машине, сейчас проедусь, тоже интересно про свои ощущения сказать. Но она весит 4100 килограмм, 4,1 тонна. Это достаточно тяжелая машина, поэтому я думаю, этот вес при езде будет ощущаться. Теперь, если включить заднюю передачу, кстати, интересно, это зеркало не автоматически включается в режим монитора. Наверное, нужно что-то нажать. И когда включаешь заднюю передачу, какие-то такие странные звуки космические начинают происходить тихонько где-то сзади, как будто что-то работает, что-то происходит. Такой огромный подлокотник здесь. Здесь такая вот ниша. Ну да, места здесь много. Вот переключаются разные режимы. Я не буду все это рассказывать. Вы можете посмотреть кучу разных обзоров, где ребята подробно, детально вам расскажут. Мы просто расскажем про ощущения. Впервые ездим на этом автомобиле, поэтому просто наши ощущения хотим рассказать вам. Вот и все. Вот такой вот ключ от этого Хаммера. Если быть честным, ключ выглядит простовато. Для машины 23-го, а они говорят 24-го года, электрической, могли бы сделать что-то и поинтереснее. Ручка КПП такая большая, массивная. Добрый вечер, я диспетчер, новый водитель. Хочу попробовать ощутить 4 тонны, как едут, как разворачиваются. Так, мы развернемся вот здесь, туда не поедем, да? Рекуперация уже чувствуется. Испытаем режим гробок изнутри. Отпускать ее, да? Сейчас. Отпускай. О, все хорошо, включен. Все, теперь попробуем. Это какая-то странная штука. Ее, ты поворачиваешь руль, оно и так же само едет. Ну да. Слушай, ну честно, ощущения, ну такие очень-очень-очень странные. Как будто ты просто мы едем руль крутишь, а ты едешь прямо, хотя ты руль повернул. Да, ну это, конечно, ты реально не повернешь. Не, аж в конце он уже начинает поворачивать. Но вообще выглядит это и выглядит, и по ощущениям, это очень, конечно, очень-очень странно. У меня руль как стоит, а мы едем прямо, да? Руль стоит вот так вот, а мы едем прямо. Все, вот она выключена. Все, теперь автоматически включились, задние колеса будут подруливать. Мы управляем 4 тоннами. Ну, я не скажу, что чувствуется прям какая-то огромная масса. В принципе, рулить легко. Хотя надо не забывать, что все-таки машина очень тяжелая. Ну, да. Если, в принципе, ее разогнать, вот сейчас попробуем здесь, вот попробуй разогнать ее. И я тебе скажу, что по тормозам ощущается. Вот дай газку. Когда тормоза нажимаешь, то... Да, когда тормоза нажимаешь, чувствуешь, что все-таки 4 тонны. Тормоза, вот именно остановить такую массу нелегко, как ни крути. Особенно если как мы, скорость высокая, да, как там километров 100 с чем-то плюс, то, наверное, останавливать будет уже не так уж и легко. Да, но вот нажми в пол, еще ее тянет влево. Вот если сейчас в пол нажать. Я вот почувствовал не то, что тянет, а сейчас я попробую обратить на это внимание. То, что морда задирается очень высоко, это, конечно... Да, она плавает немного. Она такое плывет. Впечатление, что передние колеса немного теряют хорошее сцепление с дорогой. И она начинает плавать, ты ее немного ловишь. Она так, как лодочка такая передними колесами. Дзинь-дзинь-дзинь. А как включить самый быстрый режим ее на ускорение? Должна быть где-то такая кнопка, там какая-то опция называется. И сейчас такая вставочка. Туру-туру-ту. Как бы, ну, не знаю, для меня этого режима тоже хватает. Она едет очень быстро, такая резвая. Она быстрее должна ехать. Она ехать должна очень быстро. Она 3,8 точно должна ехать. Сейчас не ощущается такого ускорения. А как это работает, я не знаю. Попробуем вот эту штуку. Не, держать. Давай. Надо какую-то кнопку держать. Держать. Она уже, наверное, отреагировала. Здесь появляется трекшн контроль, был отключен, сейчас включен. Просто включается и выключается. А как этот мод включать? О, вот он. Вот Freedom. Это What's to Freedom. Вот сейчас да. это самый мощный режим. What's to Freedom. У меня сидушка завибрировала. Я в обзоре видел, что сидушка вибрирует, когда ты включаешь этот режим. Прикольно, да? Такая Да. машина сразу нарисовалась. У меня есть предложение. Так как у нас Хаммер, мы можем ехать везде хотим. Может, по Через путям? рельсы. По да. путям. Срежем немного через рельсы. Почему бы и нет? Хаммер зачем-то нужен. Ну, написано же Freedom. Слышишь, звук такой добавился, да? Как будто двигатель типа, да. другой изменился. Артем мне включил холодок. Даже интересно, что сейчас будет и как это будет выглядеть. Вот сейчас я сравню как раз, как перед этим я только что ускорялся, и вот в этом режиме. Vehicle will lower, check surrounding, repeat user will accelerate vehicle gear. А где интересно выбирать? Окей, ну, может так. Will lowering. Он сейчас опускается. Опускает. А режим остался, да, у нас? Да, режим остается, а машина опускается. What's to Freedom lowering есть. Brake hard. А, тут лаунч. И будут, ну да. Там она мне предлагала зажать педаль. Зажать педаль, да, я видел. Да, ну типа лаунч какой-то сделал. Я сейчас без лаунча попробую ускориться. Этот звук, конечно.
Сейчас на светофоре попробуем. Блин, ну звук это дрррр, как будто ты в компьютерную игру какую-то играешь. Я думаю, наверное, его где-то надо, ну, возможно, сесть, отключить. Там он, кстати, GeForce показывает, точка, видишь? Ага. Это... Это типа перегрузки. Ну да, перегрузки. Хочу этот лаунч попробовать. Сейчас по закону подлости светофор тоже зеленый стоит, правильно? Так же обычно. Ну да. Ну на зеленый тоже можно стоять. Не во всех штатах. У меня же штраф был, что я на зеленый стоял. Остановись. Саня там сзади. Нормально. Так, смотри, ну вот я остановился. Вот он, хардбрейкер, я жму, флор. Флор. Нажимай в пол. Бросай. Поехали. Вот это другое дело. Извините, но за слова, но это было сильно. Все-таки сланча, оно все-таки, да, стартует поинтереснее. Все-таки это режим. Да, разница есть. Слышал, он даже немного Пробукснуло. Да, ощущения были прикольные. Эти эмоции поймали меня. Очень быстро, очень прикольно. Да, это было быстро. Это было ощущалось реально ускорение. Я тебе скажу, конечно, ее ловить приходится. Ну, конечно. Она начинает плавать, и ты ее прям ловишь. Это ну прям да. чувствуется. Когда я ехал, я же не ехал без того, что она опущена была, и она еще больше задирала морду. Аж позвоночник немного там где-то. Но она, видишь, пинок дала, да? Подпил. Да, такая просто сумасшедшая. Тесла, кстати, не так стартует. Она типа, у нее вот этот дарчика такого нету Тесла. Она как-то сначала меньше мощности дает, а потом наваливает. А это сразу, она же пробукснула. Ну да, сумасшедший мод. Да. Вот здесь вопрос такой. Хотел бы вот себе на повседнев такую? Честно, поездить недельку, несколько дней интересно. Может быть, зимой, когда, знаешь, там много снега или тяжело где-то проезжать, прикольно. Ездить постоянно на ней, ну, я не знаю, пока у меня такого ощущения нет. Как вот такие первые эмоции. Ну, пока что интересно еще потрогать, понажимать. Сейчас интересно, кнопочки. как работает, как едет, как бы интересно. Ну, машина большая, реально, тяжелая. Я не знаю, может быть, я не любитель больших машин. Может, те, кто любит большие машины, может, для них это прям вообще супер. Для меня пока просто интересно. То есть огромная, тяжелая электрическая машина, с большой батарейкой, быстрая. Но надо не забывать, что она весит 4 тонны. Так все. Ну да, и у нее 3 дворника. У нее 3 дворника. То есть дворников придется покупать больше. Не только дворников, еще и колес больше, потому что постоянно будет у тебя мод. Ланчанул, стартанул. После того, как мы ее поставили в такой спортивный мод, смотрите, как она выглядеть стала. Такая низенькая стала, спортивная. Вообще очень сильно села, вообще до крыши можно дотянуться. Она, может, не становилась самой низкой на парковке, потому что сейчас ниже. Ну да, потому что она в этом моде Ludrix S+. Она вот так вот поднимается максимум. Ничего себе. То есть разница у нее минимум сантиметров 10. Больше, наверное, больше 10. Это просто сумасшедший автомобиль. 4 тонны остановить не такое простое дело. Узнаем, заедет сюда этот Хаммер или нет. Всем интересно. Резинкой попахивает. Да, оно шлифовало всеми 4 колесами. Так быстро просто. Я тебе честно скажу, аж такое ощущение, как будто бы позвоночник. Да, ну пинок дает. Сейчас смотри, я на камеру наеду. Не, заезжает, там еще сантиметров по 10 скажет. Но надо быть внимательным. Я не могу, давай. 700 лошадиных сил против одной слонячей. Нет, там целых 1000. Не могу. Может, ты поможешь? Не получается, да? Конечно, но мы не ели сегодня ничего. А, это все из-за этого. Хочешь, ты попробуй, может. Сейчас будет новый челлендж. Мы попробуем этот Хаммер огромный запихнуть в этот неогромный гараж. Пока неизвестно, влезет он или нет. Вот и узнаем. Тут Колин мотоцикл новый стоит. Коля, можно говорить про твой новый мотоцикл? Разницы нет, если мы отснимем новое видео про эту историю. Давай узнаем, влазит он или нет для начала. Не, ну в общем-то влазит. Коля даже дверь откроет. Да, влазит. Хаммер влез в этот гараж, но мы сомневались немножко. Колин новый мотоцикл, еще один, Харли Дэвидсон. Мы с него снимем небольшой обзорчик как-нибудь попозже. Сейчас холодно. Как в любом гараже, который редко используется, должна стоять 8. Потому что гараж без 8, ну как бы несерьезно. А если есть другой гараж, то туда можно поставить Хаммер. Но это не точно. Вот такой у нас был сегодня интересный день. Спасибо всем за внимание. У нас ребята обмывают Хаммер. Давайте поднимем чарочки. Какой
У нас богатый стол. Ребята, было очень холодно и очень прикольно. Happy birthday to you. How old are you now? Так приятно, пацаны сначала трак подогнали. Подарок. Теперь еще и обед. Очень Только у нас это, знаешь, какое правило? Стас, Я за Хаммер, на него сяду, ты еще сверху можешь за такой подарок. сразу сяду, а потом съем. И сейчас такие бил смотрим, и там свечка $200. А мы сразу паспорт, смотри. Ну вы же хотели, да, какого-то экшена. Ну обмыли мы неплохо, выпили вот. Вы не подумайте, что мы пьем воду. Ну, просто здесь нельзя распивать алкогольные напитки, но мы их разлили как бы. Happy birthday, dear Stas. Happy birthday to you. Ура! На этом канале вы видите только правду. И ничего, кроме правды. Пустить такой челлендж. Каждый скажет по теплому слову имениннику. Стас, я желаю тебе достатка, Батарея. успехов и любомирия. Ну шо, пацаны, все довольны? Здоровье в порядке? Спасибо, зарядки!